dealing with PTSD, anxiety, and depression. Permanently, I'm damaged. Back when we met, I was manic. Niggas caught me lacking, was too busy chasing the dragon. On some bullshit, you can miss me. Your music ain't in G. Your latest disc is good as a frisbee. Ways wicked till they nail me to an iron cross. A nigga with lion paws, big dick, giant balls. Been wrestling with the thought of suicide, I'm lost. I get a lot of envy from the aura I give off. I'm the type to put my balls on your side, bro. Y'all be listening to music with your eyeballs. Gold watch on my wrist, bubble on my face. Want my money on the double, I don't contemplate. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't contemplate. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't contemplate. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't contemplate. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't contemplate. Fucking nerds must have struck a nerve. One of these little motherfucking thirst buckets learn. You ain't a killer, you just a baby gorilla. Fuck around and catch a shell at Armadillo. You soft as jello, Armoretto sour in my cup. The power up, we doing titty bumps. Shots of 151 rum, nose powder make the strippers come. Ho, white grams go for 60 bucks. Look, no more hunger pain. A nigga trying to eat like bodegas and delicatessens. Love killing backpackers with lack of direction. No one cares about your message, kicking knowledge from back to the essence. No more hunger pain, a nigga tryna eat like bodegas and delicatessens. Love killing backpackers with lack of direction. No one cares about your message, kicking knowledge from back to the essence. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't complain. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't complain. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't complain. Want my money on the double, want my money on the double. Want my money on the double, I don't complain. No more hunger pain, a nigga tryna eat. No more hunger pain, a nigga tryna eat. No more hunger pain, a nigga tryna eat. No more hunger pain, a nigga tryna eat.
Никто, ни единая душа не могла проведать о человеке, упрятанном в секретный дом. Тот, кто попадал сюда, как бы живьем уходил в могилу. На столике кружка, Евангелие и несколько листов бумаги из канцелярии генерала-адъютанта Чернышова. Каждое утро в четверг, когда вместе с пищей Лопареву подавали три листика бумаги с типографским заголовком, он метался по камере, повторял одно и то же. Не было сообщников, не было сообщников. И писал рапорт в канцелярию Чернышова. Надзиратели в секретном доме не отзывались на вопросы. И Лопарев уверился, что все они были глухонемые. Позднее он узнал, что из секретного дома за все существование не сбежал ни один узник. Время тянулось мучительно однообразно. В соседней камере беспрестанно орал сумасшедший. Лопарев потерял счет дням и одичал до того, что и разговаривать разучился. 13 июля 1826 года его вывели из камеры, молча кинули парадный мундир, и он оделся. Над Петербургом начиналась заря. Лопарев не знал, какое было число и какой месяц. Жандарм принял его от надзирателя секретного дома и провел в крепость, а потом на Гласис, где находились участники неудавшегося восстания 14 декабря, размещенные по категориям. Лопарев. Ты ли это, Александр? Лопарев узнал братьев Беляевых, мичманов гвардейского экипажа, хотел кинуться к ним, но жандарм схватил за руку. Александр Муравьев, корнет кавалергарского полка, помахал ему. Прощай, мол, брат. Никита Муравьев, капитан гвардейского генерального штаба, составитель Конституции, в доме которого на Фонтанке часто бывал Лопарев, стоял в окружении жандармов, безучастный ко всему. Друзья, товарищи, но не поговорить, не пожать друг другу руки. Перед глазами маячила виселица с пятью веревками на одной перекладине. Предутренняя зорька румянила небо, дымились костры, Лопарев не понимал, к чему это. Чуть в стороне, поближе к плацкронверку, крепости в плотном кольце жандармов стояли пятеро. Пестель, Муравьев, Апостол, Бестужев, Каховский и поэт Рылеев, неужели? Страшась своей мысли, Лопарев поглядел на перекладину с пятью веревками. Не может быть. Генерал-адъютант Чернышов, горцуя на коне, подал знак, и началась церемония разжалования и чтения приговоров. Лопарев увидел, как заслуженный герой Отечественной войны, 38-летний генерал-майор Сергей Волконский, снял с себя сюртук, увешанный боевыми регалиями, и кинул в костер, не хотел, чтобы жандармы сорвали его. Лопарев намеревался сделать то же, что и Волконский, но не успел. Жандарм вцепился в воротник, стащил с плеч мундир, швырнул в огонь. Весь Гласис заволокло чадом сжигаемого сукна. Затем над головами осужденных стали ломать шпаги. Чадно и тяжко, тяжко. По высочайшему повелению. Зачинался рассвет, но Лопареву казалось, будто над Гласисом крепости, над плацкронверком, где мрачно вырисовывалась виселица, над всем Петербургом с прохладною Невою опускалась долгая ночь, которой никому из них не пережить. Вечная ночь. Солдаты били в барабаны, розовело небо. На золотом шпиле собора вспыхнули золотые лучи. Не узнавали друг друга в арестантских одеждах. Желтели на спинах бубновые тузы, пятерых построили под перекладиной. Над каждым спускалась пеньковая петля. Тех самых пятерых. Лопареву хотелось крикнуть, но он не мог вызвать из окаменевшей груди ни малейшего звука. Когда трое сорвались, Муравьев, Апостол, Рылеев, Каховский, среди осужденных на каторгу послышались стоны. Кто-то крикнул: «Дважды не вешают!» И звонкий голос Рылеева: «Я счастлив, что дважды за Отечество умираю». Генерал-адъютант Чернышов горцевал на коне. Лопарев не помнил, как отводил его жандарм в секретный дом. Двери 13-й камеры захлопнулись, как крышка гроба. И опять потянулись дни и ночи. Теперь узнику не подавали в окошечко бумагу с гербом и заголовком, и голоса призраков не поднимали с постели. Позднее, когда погнали этапом в Сибирь, на каторгу, Лопарев подсчитал, что провел в секретном доме после объявления приговора 991 день. Тяжкая, тяжкая ночь легла над Россией. Неужели навеки вечные? Лопарев выполз из-под телеги. Вечерело. Солнце закатилось, но было еще светло. Возле старой, изогнувшейся березы у тлеющего костра сидела на пне Ефимия, невестка старца, в длинной льняной юбке, закрывающей ноги, в бордовой кофте с рукавами до запястья, в неизменном черном платке, повязанном до бровей. На коленях у нее лежала раскрытая Библия. У костра возился мальчонка лет пяти, белоголовый, щекастый, в холщовой рубахе до пят. На тагане висел прокоптелый котелок. В трех шагах от костра темнело еще одно пепелище с печуркой, чугунами и глиняными кринками. Поодаль еще одна телега с поднятыми оглоблями со сбруей. Ефимия до того углубилась в чтение Библии, что не слышала, как выполз из своего убежища Лопарев. Мальчонка вытаращил глаза на незнакомого дядю и заревел, ухватившись за подол матери. «Барин!» — ахнула Ефимия, закрыв Библию и схватив сына на руки. Лопарев удивился. «Чего так испугались? Я не зверь». «Нельзя вам выходить, барин!» — промолвила Ефимия, поднимаясь и пятясь к толстой березе. «Батюшка Филарет наказал, чтобы вы таились под телегой». «Батюшка Филарет?»
Лопарев не знал такого. Старец общины. Тот старик, с которым я разговаривал. Если что надо, барин, подайте голос, я буду всегда тут поблизости. Вода вон в берестяной посуде возле телеги, прокипяченная и остуженная. Ужин сготовила вам, только спрячьтесь под телегу. От кого мне прятаться? Здесь же нет жандармов или казаков. Упаси бог. Чего же мне прятаться? Так повелел батюшка Филарет. Чтобы никто из общины не смел зрить вас, разговор вести. Почему? Верование ваше чуждо, Антихристова. Да ведь вся Русь православная. Не вся, поспешно открестилась Ефимия, прижимая сына лицом к груди. Есть на Святой Руси праведники, есть, хоть малым числом, да блюдут святость старой веры. Старой веры? Аль вы не слыхали, как нечестивый патриарх Никон совратил церковь с пути истинного, как он Святое Писание извратил да опоганил, как на Вселенском соборе попрал ногами праведников и самого Аввакума, великомученика, да возвел в чин и благолепие еретиков поганых, да мздоимцев жадных? Нет, Лопарев ничего подобного не слыхал. От него великий грех вышел, от того Никона, проклят он навеки вечные. Ефимия тревожно оглянулась, кругом ни души, тихо лопотала старая береза, поблизости мычала корова призывно и долго, где-то в березняке фыркали лошади, рядом синела тиховодная река. Лопарев спросил, что за река. Ишимом прозывается, ответила Ефимия. И рыбу можно ловить. Ловят мужики, да нету такой рыбы, как в нашем студеном море. Мы оттуда вышли, с Поморья. Это же очень далеко. Для сохранения старой веры нету близкой дороги. И в Поморье дошли Антихристовы слуги со своим крестом да с ружьями. Вот и убежали мы, общину и в Сибирь. Лопарев хотел взглянуть на Ишим. Нельзя, барин, нельзя, перепугалась Ефимия. Старец разгневается и прогонит. Не гневайте старца, набирайте с тела силы, а потом сами обдумаете, куда уходить. Да и нехристи могут увидеть с того берега. Нехристи? Дикие киргизы или татары сибирские, не ведаю, ответила Ефимия. Они могут и стрелу пустить. Лопарев спросил, где же люди, старец? «Вся община на всеношном молении», — сообщила Ефимия. «Малые дети спят. Старухи доглядывают за ними. А так все на молении за лесом. Там у нас часовня поставлена. Люди захоронены, которые померли за зиму и весну. Спрячьтесь, барин, нельзя так стоять-то. Худо будет и мне, и вам». «Что у вас за община такая строгая?» «Филаретовская община», — вздохнула Ефимия. «Погодите, барин, я парнишку отнесу к старухе. Возьмите котелок, ужинайте. Хлеб там лежит. Я скоро вернусь. Не выходите на берег, упаси бог». Лопарев поглядел Ефимии вслед, горько усмехнулся. «Вот так, вольная волюшка. Что же это за община, если сами себя на каторгу гонят?» Смеркалось, покатое небо за Ишимом играло зорницей. Полыхнет пламенем и тут же потухнет. Такую же зорницу Лопарев видел в Кронштадте, когда вышел в мичманы гвардейского экипажа и радовался. Чему? Мичманской солености? И вот другая зорница, сибирская, а Лопареву тошно. Беглый каторжник. «Велика Русь, одеться некуда. По трактовым дороженькам гремят оковы. А чуть в сторону темень людская, хоть глаз выколи. Муторно. Ефимии все еще нет, может, не явится. Лопарев так и не успел разглядеть, какая она. Видел черные молодые глаза, настороженные и цепкие. Чем-то она похожа на его невесту Едвигу Минцовскую, только в ином наряде. Лопарев успел поужинать, но не полез под телегу. Духота. Ночью должно разыграться гроза. Послышались шаги, мягкие, шуршащие. «Не спите, барин?» Голос тихий, как шелест листьев на старой березе. «Ужинали?» «Спасибо, Ефимия, ужинал. Тс, по имени не зови, если кто услышит, беда мне. Как же звать?» «Никак, нельзя мне вступать в разговор с вами. А, вот пришла. Ну, мой грех, мне и ответ держать». И, помолчав, сообщила. «Да ночь-то сегодня такая. Все на судное моление ушли». «Судное моление? Тс, говорите тише, барин». Ефимия оглянулась, приглядываясь к лесу. Совсем близко фыркнула лошадь. «А мне-то померещилось, будто кто крадется». И, взглянув на Лопарева, опустилась на землю. «Видите, не боюсь, барин, только если кому скажете, что я говорила с вами, тогда опустят меня в яму». «В яму?» «И огнем сожгут, яко еретичку нечестивую». В сумерках лицо Ефимии казалось белым, особенно зубы, сверкающие, как серебряные подковки. Голос у нее был тихий, но задушевный и тягучий, как смолка на пихтах в июле. Ее что-то беспокоило, она хотела что-то сказать и боялась, как бы кто ни подслушал. Ее волнение передалось Лопареву. «Что у вас за община такая страшная?» — вполголоса спросил он. «Ой, страшная, барин, страшная! Не зови меня барином! Какой я барин? Колодник!» «Про колодника батюшка Филарет наказал, чтобы я и во сне не обмолвилась!» И, вздрогнув, спросила, «А какое ваше звание?» «Из дворян, но лишен судом всех сословных званий и состояния». «Правда, что сам Филарет из ваших крепостных? Беглый будто?» «Этого я не знаю. Он говорил, что из Боровиковой деревни, а деревня ваша. И что ваш дед насмерть прибил отца Филаретова, правда ли?» «Не слышал. Я мало жил в имении родителей, с детства в Петербурге». «А в Москве бывали?» «Бывал, ой. А Преображенский монастырь видели?» «Нет, Лопарев ничего не знает про такой монастырь».
А я в том монастыре родилась, — тихо промолвила Ефимия, потупя голову. Из монастыря того навстречу Наполеона ходила. Наполеона? Потом скажу, ой, кабы не крепость Филаретова, поговорили бы мы и побеседовали, сколь годков не встречалась с человеком с воли. Да что же это за крепость, если даже говорить запрещено? Какая же это вера? Крепость наша Филаретовская, как Филипповская, единый толк был. И вдруг предупредила, глядите, барин, не назовите государя Петра Федоровича Пугачевым, батюшка Филарет разгневается. Да разве он был государем Пугачев? Был, нет ли, про то не ведаю, под именем государя Петра Федоровича шел на Москву, чтоб взять престол. Лопарев слышал в Петербурге, что до казни сам Пугачев заточен был в Кексгольмскую крепость, в отдельную башню вместе с женою, двумя дочерьми, сыном и еще одной женщиной, которую он именовал императрицей Екатериной Алексеевной. В той же Пугачевской башне много лет спустя заточены были трое из декабристов, которых знал Лопарев — Горбачевский, Борятинский и Спиридон. Пугачева казнили в Москве в 1775 году, а в 1834 году умерла в крепости его сестра, последняя из Пугачевых, про которую потом говорил Пушкину царь Николай I. Из Кексгольмской крепости было только две дороги — либо на виселицу или лобное место, либо на каторгу. Декабристам вышла каторга. Лопарев спросил, что ж такое филаретовский толк. Тс, послушать надо, Ефимия поднялась и обошла вокруг становища, вернулась. Толк-то самый лютый, начала она. Выговский церковный собор порешил, чтоб совершать моление во здравие царя Николая и подать платить. Вот и ушел с того собора батюшка Филарет, духовник того собора. А с ним Филипп сражайший. Филипповцы сожгли себя в избах, на кострах. А Филарет надумал увести общину в Сибирь, в потайное место, чтобы царские слуги рукой не достали. Ефимия вздохнула. «Батюшка Филарет, наш старец-духовник, как он скажет, так и будет. Он всю власть вершит. Казнит и милует, вся община под его рукой ходит, и старый млад». Ефимия рассказала про обычаи в общине. Без слова старца никто не смеет заговорить с посторонними. Никто не смеет назвать старца по имени. Нельзя отлучаться из общины, великий грех. Женщина не смеет подать голос, если мужчина стоит рядом. Нельзя открыть голову, даже в постель ложаться в платках. На духовника женщина не смеет поднять глаз, грех будет. Каждый имеет свою посуду, кружку, ложку, вилку, хлебальную чашку, котелок, черпак, винную посуду, и к чужой не смеет прикасаться, тяжкий грех, осквернение. Женщине нельзя садиться за стол с мужчиной. Молитву начинает мужчина, молитва и крест на каждом шагу, без Бога не до порога. Если кто увидит, что мужчина целуется с женщиной, немедленно совершается молебствие очищения плоти и духа от нечистой силы, а виновников подвергают наказанию. Белица выходит замуж только по указанию старца. «На Волге, слышь, приключилась беда», — продолжала Ефимия. «Белица из нашей общины хотела убежать замуж за тамошнего парня из Даниловского толка. Поймали ее и на суд привели. Белица не отрекалась. Тогда ее сожгли на костре». «Это же преступление», — возмутился Лопарев. «Тс, барин, сама ведаю, да молчу. Куда денешься? Кабы вы знали, как я попала в филаретовский толк. Уйти можно. Ой, барин, куда от петли уйдешь, коля она на шее? Я-то из Федосеевского толка, московского». По словам Ефимии, Федосеевский толк возник в 1771 году в Москве во время повальной чумы. Основатели толка, Федосей Васильев и купец Ковылин, выпросили у правительства землю возле Преображенской заставы и устроили там карантин. Всех, кто бежал из Москвы, задерживали, поясняя беженцам, что чума послана в Москву в наказание за никонианство. Чаны с водой, специально приготовленные, служили для крещения в новую веру. В Москве в ту пору опустело много домов. Федосеевцы подбирали мертвых, а заодно свозили к себе все ценности из опустошенных домов. Старинные иконы рублевского письма, бархат, парчу, персидские шелка, деньги. Вскоре касса Федосея оказалась настолько богатой, что денег хватило поставить несколько каменных домов со всеми хозяйственными пристройками. При каждом корпусе была сооружена моленная часовня. Городок обнесли высокой стеной и назвали Федосеевским монастырем. Все живущие в монастыре получали особую одежду. Мужчины кафтаны, отороченные черными шкурками с тремя складками на лифе, застегивающимся на 8 пуговиц, и сапоги на высоких каблуках. Женщины черные плисовые повязки, черные платки и синие сарафаны с золотыми прошлыми. Когда Наполеон подошел к Москве, федосеевцы успели все ценное имущество вывести во Владимирскую губернию, туда же отправили жителей Преображенского монастыря. Остались только белицы и часть мужчин. Когда Наполеон задержался на Поклонной горе, ожидая представителей первопрестольной град-столицы, к нему явилась депутация федосеевцев. «Тогда-то я, барин, и свиделась с Наполеоном», — говорила Ефимия. «В то утро батюшка сказал, чтобы я нарядилась в батистовом платье.
Матушка хворала и не могла пойти навстречу. Батюшка мой, Аввакум Данилов со старцами изготовили подарок Наполеону, быка красного, да еще золото несли на фарфоровом блюде. Мне-то было 7 годов, а все помню. Но зачем же быка? — удивился Лопарев. Старцы порешили так, бык красный — это будто сама Русь христианская. Вот и повели ее на поклон Наполеону. Ефимия тихо усмехнулась. Утро стояло, моросное, ненастное, а мы все шли в нарядах, с песнопениями, впереди батюшка со старцами, а за ними большущий красный бык, рога вилами. Того быка я гнала ракитовой веткой, сама в батистовом платье, с красными лентами в волосах, нарядная. Так и вижу себя в том платье. Брат мой Елизар толковал по-французски, икону преображения нес, чтобы передать самому императору. Встретили нас офицеры, брат Елизар толкует им, так вот и так к императору идем, к Наполеону. Небо прояснилось, и солнце показалось. Батюшка мой остановился и молитву сотворил. «Божье дело», — говорит, — коль само солнышко проглянуло. «А какое тут божье дело, если мы к Басурману на поклон шли?» Наполеон встретил нас возле пушек своих на Поклонной горе, и маршалы стояли рядом с ним. Наполеон спросил, что за депутация явилась из град Москвы. Брат Елизар ответил, «Мы, древние христиане, утесняемые царем и Никонианской церковью, пришли заявить вам, государь-император, свою верноподданническую преданность и покорность». Тут и пали все наши старцы на колени, и меня поставили на колени возле пушки. И страх такой, а вдруг пальнет пушка, и смерть будет. Наполеон разгневался, что мало людей пришло, и нет самого царя, нет Кутузова депутация. Слышу, Кутузов, Кутузов. А брат Елизар толкует, что Кутузова с нами нету, а вот красного быка привели, мол, возьмите. Стоим мы на коленях перед пушками, а Наполеон совет держит со своими маршалами и офицерами. Как быть, гнать ли нас, или, может, перебить всех? Потом опять призвали брата Елизара для разговора. Не ведаю, что за разговор был, только Наполеон смилостивился и принял золото на фарфоровом блюде, и быка того взял. Вижу, как теперь Наполеона-то. Как он подошел ко мне и в глаза заглянул. Ноги такие толстые у него, как две чурки, и туго обтянутые белыми штанами. Взял меня рукой за подбородок и глядит мне в глаза, что-то спрашивает. Брат Елизар толкует. «Привечай, сестрица императора, да поясной поклон отбей». А я стою, как деревянный, чудно. Наполеон-то совсем не страшный. И ногами дрыгает, как юродивый. Похлопал меня по щеке, а рука у него духмяная. Брат Елизар потом сказал, будто Наполеон хотел, чтобы я осталась при его свите. Да батюшка через Елизара упросил не брать меня как хворую, хоть я и не была хворой. В тот же день войско Наполеона в Москву вошло, а мы вернулись в свой монастырь. И беда пришла. Матушка померла. В монастырь к нам пришли французы. Машины привезли такие, чтобы делать русские деньги. Старцы устроили французам богатое угощение. И батюшка опять повелел нарядить меня в батистовое платье, хоть в келье лежала матушка моя покойная. «Где же Вера, правда, барин?» — вдруг спросила Ефимия, и слезы покатились у нее по щекам. «Зачем старцы шли к басурману Наполеону? Что искали? Зачем приняли французов в монастыре, да угощение им устроили? Кощунство одно, а не верование». Потом я думала, нету веры и правды у федосеевцев. Хоть родилась в ихнем монастыре, и матушка там захоронена. Какая же это вера, коль сами старцы блуд богом покрывают? Не раз слышала, как на моленьях старцы наставляли. Пусть белицы и бабы балуются и родят младенцев, а потом их убивают. Утопят, а людушат. Младенец будет мучеником и сразу попадет в царствие Божье. Так и делали срамные белицы и бабы. Сколь младенцев утопили в Москве-реке, где же та вера, страх Божий? Лопарев не знал того, спросил, что же было потом с федосеевцами, когда Наполеона прогнали из Москвы. Горе было. «Стон был», — ответила Ефимия. «Старцев, которые шли на поклон Наполеону, и брата моего Елизара, Кутузова солдаты схватили как изменников. Что с ними проделали, не ведаю. Батюшка мой со своими 3 братьями, да с братьями Юсковыми, в побег ударился, в Поморье, к древним христианам, и меня взял с собой. Долго мы ехали до Поморья, рухлядь везли всякую и золото. Разбойники напали на нас, дядю Гаврила убили». В Поморье на реке Лекси встретили нас чуждо и хотели батаками бить. Да батюшка с братьями Юсковыми откупились подарками, и золотом, и парчой, и бархатом. И меня отец отдал в ихний монастырь. Тут и началась беда. Новая вера, новые строгости, а я того не ведаю, что к чему, понять не умею. Била меня игуменья, да приговаривала, изыди сатано из тела белого, из сердца несмышленого, из крови ретивой. А какая может быть кровь ретивая у девчонки по 9-му году? Потом игуменья проведала про мою матушку, что она из княгинь была, рода Дашковых. Возила меня в Москву, чтобы князья Дашковы выкуп богатый дали, и меня взяли к себе. Да не вышло так. Князь Дашков глядеть не стал. Не нашего рода племени, сказал, коль на свет произошла от блудницы. С тем и выгнал из дворца своего. Помолчав, Ефимия пояснила. Это он мою матушку, дочь свою, блудницей величал. Она сама себя упрятала в монастырь к федосеевцам. Приступила волю родителя, позналась с купеческим сыном Аввакумом Даниловым, моим отцом, и ушла в монастырь к нему.
Родитель наложил на нее тяжкое проклятие в церкви. С тем и померла матушка в монастыре. У меня и теперь есть ее иконка, которую она вынесла из родительского дома. Так было, барин. Игуменья разгневалась, что не выкупили меня, Дашковы, всю обратную дорогу помыкала, как черничку какую. И ноги мыть заставляла, и ночью не спать, пока она спит да нежится. Батюшка мой к той поре помер, и я осталась одна на белом свете. Хоть так, хоть эдак, а... Все иголка без нитки. Жила я в том монастыре до зрелого девичества, не знала, какая великая беда грядет. От малой беды до большой далеко ли? Рукой подать так и случилось, тяжко вспомнить. Игуменья готовила меня в лекарши-монашки, да налетел черный ястреб и не стала белицей, загадочно проговорила Ефимия, к чему-то прислушиваясь. Небо перемигивалось звездами, тишина и стома. И вдруг в этой тишине раздалось долгое и трудное: «А, матушка!» Лопарев поднялся. «Прячьтесь, барин, прячьтесь!» — прошептала Ефимия. «Это Акулину с младенцем из ямы вытаскивают, на суд поведут». «На суд? Акулину? С, барин, погубите меня и себя! Спрячьтесь к телеге, Христом Богом прошу!» Лопарев попятился к телеге и сел. «Что еще за Акулина из ямы? Из какой ямы?» Ефимия постояла немного, потом обошла вокруг и только тогда вернулась к Лопареву. «Страх-то какой, Господи, всю трясет!» — проговорила она, зябко скрестив на груди руки. Это ее, когда из ямы вытаскивали, она успела крикнуть. Потом рот зажали должно. «Помоги ей, Господи, смерть принять легкую!» — перекрестилась Ефимия. Лопарев спросил, кто такая Акулина и за что ей будет смерть. «Беда приключилась, барин, младенец у Акулины народился шестипалый. На обоих руках по 6 пальцев. Лопарев не понимал, при чем же тут Акулина. «По верованию Филарета, шестипалый от нечистого», — пояснила Ефимия. «Акулина хотела сокрыть грех и долго не показывала младенца духовнику, чтобы окрестить. Потом надумала убежать, да поймали и к старцу привели. Тут и грех открылся. Сама-то она красивая и приглядная. Как вышли из поморья, стала женой юского парня. И вот беда пришла». «Какая же беда?» — не унимался Лопарев. «Мало ли рождается на свет шестипалых. Ах, барин, крепость-то наша какая!» — сказал старец шестипалый от нечистого, и все уверовали в то. «Жалко Акулину-то, до своих рук не подставишь», — горестно молвила Ефимия, глядя в сторону леса. «На свете не успела пожить, первого ребенка народила, и вот смерть пришла. Еще вчера сготовили место. За лесом на прогалине одна береза растет. Вокруг березы наметали большую копну сена, да хворостом обложили, чтоб сразу большой огонь занялся. Это же убийство». Ефимия испуганно откачнулась. «Не глаголь так, Иисусе спаси мя». Лопарев не унимался, ругал филаретовский толк и самого Филарета. Сам говорил, что от барской крепости бежал, а в какой крепости людей держит? Боже мой, пощадите, барин, сынок у меня!» — взмолилась Ефимия. «Потому тиран и топчет ногами всех, что каждый думает только о себе», — кипел Лопарев. «Не так, барин, не так. От веры все, а нет тиранства. Люди-то верят старцу Филарету, что он таинство откроет, спасет от погибели. Какое же это спасение? Где? В чем? За шестипалого ребенка на огонь мать ведут. Ой, боже мой, что я наделала? Зачем сказала?» — опомнилась Ефимия. «Знать и мне гореть, аль на тайный спрос поволокут». Лопарев стиснул голову ладонями, примолк. И опять в ночи раздался истошный вопль: «Матушка!» И эхо покатилось по лесу, отдалось по реке и тихо замерло. Лопарев поднялся, намереваясь пойти на тайное моление общины, чтобы защитить Акулину с младенцем. Ефимия решительно загородила ему дорогу. «Али вам жизнь надоела, барин?» «Жизнь каторжника недорого ценится, Ефимия. Надо спасти Акулину с младенцем». «Четырем гореть, значит», — скорбно промолвила Ефимия. «Почему четырем?» «А как же, барин? Одного слова старца, и тебя скрутят, и к той березе веревками привяжут. Спина спиной к Акулине с младенцем. Потом старец учинит мне спрос. Не вела ли я греховных речений со щепотником с ветру? И я скажу: глагол вела, отче. И шестипалый младенец скажу: не от нечистых народился, а от уродства. И верование наше лютое, небожеское скажу. Тогда старец подымет 2 перста в небо и завопит: еретичка промеж нас, братья, и тут схватят меня, и к той березе веревками притянут». Ефимия воздела руки к небу. «Гореть тогда, четырем гореть». У Лопарева опустились плечи и ноги, будто чугунными стали. С места не сдвинуться. Одному гореть — одна беда, но четырем. «Кабы видели, как жгли себя филипповцы, которые отошли от общины Филаретовой», — продолжала Ефимия. «В срубах сосновых, со младенцами, с белицами. Мужики и бабы жгли себя огнем, да еще песни пели радостные. И никто не остановил того огня, никто не остановил смерть. В 3 ночи погорело более 1000 душ, гарью обволокло все поморье». «О, тьма тьмущая, тьма, тьма!» — эхом отозвалась Ефимия. «Такая крепость хуже тюрьмы, хуже, Александра, хуже!» Ефимия тревожно оглянулась и прислушалась. «Прости мою душу грешную, и я так думаю, не от Бога крепость. Сомненья мучают, а исхода не вижу. Сколь верований знала, а все в душе пустошь.
про то никто не ведает. Один Бог, да небо ясное. Кабы знал старец, какая смута на душе моей, давно бы не жить мне. Далеко за Ишимом скрестились белые молнии, и громыхнула гроза глухо, ворчливо. Хоть бы дождь пошел, да залил бы всю степь, чтоб судный огонь не занялся. Судный огонь. И Лопарев будто в явь увидел перекладину с пятью веревками на плац Кронверке Петропавловской крепости. Никто не остановил казни в то прозрачное погожее утро. Ни небо, ни народ, ни царь. Не убивайтесь так-то, жить надо, жить. В такой вот крепости или где-то в Нерчинской каторге, а потом на вечном поселении. Да что же это за жизнь? Во имя чего такая жизнь? Ефимия толковала свое. Утре, когда старец заговорит с вами, прикиньтесь хворым, да безголосым, польза будет. Старец скажет мне, чтобы я лечила вас от хвори. Я одна лекарша на всю общину. И травы целебные знаю, и снадобья готовлю. Только бы не возвернулся скоро Макей, муж мой постылый. Крепость моя горькая и тяжкая. Лопарев отошел к телеге и сел беспомощно, сгорбившись. Грозовая туча пологом нависла над Ишимом. Сверкали молнии, но дождя не было. Лопарев вспомнил стихи Кондратия Рылеева, и бесперерывно гром гремел, и ветры в дебрях бушевали. И вот в третий раз над лесом и темной степью пронесся внутренний вопль: «Матушка, спасите, спасите!» Тревожно заржали лошади и залаяли собаки. Ефимия отскочила к старой березе и там спряталась. Лопарев сжался, скрючился при погибели. Зубы у него мелко и противно постукивали. Из края в край плескалось: «Матушка! Батюшка! Спасите!» Судная ночь. Лопарев зажал уши ладонями и уполз под телегу. Под утро он и без притворства захворал. Неделю Акулина с шестипалым младенцем сидела в глубокой яме под строжайшей охраной старцев-пустынников, помощников Филарета. Раз в сутки в яму подавали кружку воды и ломтик черного хлеба. Старцы караулили, не явится ли в яму нечистый, чтобы повидать блудницу. Нечистый так и не явился. Должно, убоялся праведников-старцев, посвятивших всю свою долгую жизнь Господу Богу и ни разу не осквернивших себя близостью с женщиной. Акулина знала, ее ждет судное моление. День и ночь молилась святым угодникам. Одному из старцев Елисею будто бы привиделось, что среди ночи к яме подполз дым. Откуда бы? Неведомо знать, дымом объявился нечистый дух, да сиганул в яму к Акулине блудницы. И она приняла его в тайности, миловалась с ним окаянная, а узрить тот грех нельзя было, нечистый напустил сон на старца. Вся община потом ахнула: «Гореть, гореть, блудницы!» Ларивон, сын Филарета, и кузнец Микула вытащили Акулину из ямы, ноги у нее до того отекли, что она не могла стоять. Младенец пищал возле ее груди. Ларивон подтолкнул Акулину. Намиловалась с нечистым в яме-то. Ноги не держат, срамница. Не было нечистого, не было. И старцы караулили. Начала была Акулина, но Ларивон прицикнул: «Молчай, гореть тебе, но не ведьма». И Акулина завопила. Ларивон зажал ей рот и при помощи Микулы поволок на судное место. Моленье продолжалось несколько часов. Мужчины стояли на коленях отдельно от женщин. Безбородые юнцы и отроки перепугались насмерть, неистово крестясь. Женщины, особенно старухи, одетые в старинные монашеские платья, какие носили до патриарха Никона, чинно молились, не оглядываясь друг на друга и по сторонам, чтобы нечистый молитву не попутал. Более 600 человек, старых и малых, сомкнулись тесным кольцом вокруг березы. На самодельном алтаре горели восковые свечи, и старец Филарет читал Писание. Потом филаретовы апостолы-пустынники затянули псалмы. Акулину с младенцем поставили на колени возле березы, и она, так же, как и все, истово крестясь, молила Бога о спасении своей грешной души, хотя и сама не ведала, когда и в чем согрешила. Закончив чтение псалмов, старец Филарет приступил к судному спросу. «Кайся, грешница! Перед миром древних христиан, какие за веру на смерть идут, на каторгу идут, в Сибирь идут, кайся, как согрешила со нечистым! В какую ночь явился он к тебе в постель, и тело взял твое поганое, непотребное, кайся!» Акулина воздела руки к алтарю. «Не было того, отче, Христом Богом, молюсь, не было. Помыслами чиста, как и душой своей. Михайло, скажи же, скажи!» — просила она мужа Михайла Юскова. Но тот молчал, со страхом глядя на молодую жену. «Ведьма ведь!» Тогда старец Филарет предупредил. «Не покаешься во грехе, не будет тебе спасения на том свете. Гиена огненная поглотит тебя, яко тварь ползучую. Не было нечистого, отче, не было. Нечистый дух у тебя на руках блудница, о шести пальцах. И рога потом вырастут, и хвост». Община глухо проворчала: «Грех-то, грех-то, и одним дыхом. На огонь блудницу с нечистым духом, на огонь, в гиену огненную». Старец Филарет поднял золотой осьмиконечный крест. «От нечистых помыслов твоих, блудница, на свет народился шестипалый нечистый. Вяжите блудницу, аминь». И как не вопила Акулина, Ларивон с кузнецом Микулой
притянули ее веревками к березе. Шестипалый младенец исходил визгом на руках матери, да никто того визга не слушал, нечистый вопит, пусть вопит. С Акулины сорвали платок и одежду, теперь она предстала перед всеми голая, срамота-то какая. Длинную русую косу обкрутили вокруг березы. «Матушка! Батюшка!» «Ни матушка, ни батюшка!» Не отозвались на вопль. «Нет пощады тому, кто согрешил с нечистым и попрал праведную веру. Матушка!» Старец затянул длинный псалом «Очищение духа от нечистой силы», и все подхватили пение, часто повторяя «Аллилуйя, аллилуйя». После слов старца «Да сгинет нечистая сила», Акулина завопила во весь голос, обезумев от страха. Многие попадали с колен, лишились сил. Ларивон с Микулой поспешно обложили Акулину с младенцем сеном и хворостом. Старец поджег сено от свечи. Сухое сено и хворост моментально вспыхнули. Над темным лесом поднялся столб пламени. «Матушка!» Перекрывая вопль Акулины, вся община гаркнула «Аллилуйя, аллилуйя!» Судное моление свершилось. Зависть вторая. Белая борода не снег, а прожитое лихолетие. Когда-то Филарет Боровиков был таким же молодым, как и беглый каторжник Александр Лопарев. Той разницы Филарет возрос в барской неволе, а Лопарев из барского сословия жил в холе и довольстве. Филарет перебивался с куска на кусок, 5 дней в неделю гнул хрип на барщине, а барин Лопарев не ведал нужды из-за куска хлеба насущного, ел, что душе нравилось. Службу нес царскую, в море плавал, тешился. Когда стало невмоготу Филарету Боровикову вести упряжь помещика, он бежал в Оренбургские степи, нашел там пристанище у раскольников-скрытников, покуда судьба не свела с Емельяном Пугачевым, который назвал себя осударем Петром Федоровичем. Помнит Филарет последние слова Пугачева. «Сгину я, брат мой, во Христе, да не отойду весь на тот свет. И, может, Бог даст, из кровушки моей и моих братьев вырастут новые люди, и тогда порубят мечом и выжгут огнем всех царских слуг и насильников, и настанет на Святой Руси вольная волюшка. Может, далеко еще до вольной волюшки, но вот поднялись же на царя кровопивца сами дворяне-офицеры. Если бы они кинули народу призывное слово, не устоять бы царю. Рухнул бы трон, а вместе с ним крепостная неволя, и настала бы хорошая жизнь». Как же поступить с беглым каторжником Лопаревым? Можно ли приобщить холеного барина к верованию Филаретову? Не порушит ли он крепость? Белую кость как не прислоняй к мужичьим маслам, а все не выйдет единой кости. Две будет, белая и черная.